Новый год для меня прежде всего это ощущение счастья, ощущение тепла, радости, какой-то внутреннего света. Так получилось, что последние годы я на Новый год работаю. И мне повезло, потому что я вижу людей, которые улыбаются в эти дни. Они думают о самых родных, о близких, выбирают подарки, и они счастливы.